Когда ты едешь на холодильник Миле, кто как вообще произносит, Мила, Майле, Миеле, то нужно сразу тренировать рот, произносить 1000, 3000, потому что это дорогой холодильник и нужно дорого его ремонтировать. Приезжаю, ничего не работает, температура теплая, внутри еще какая-то максимально странная хуйня, говорящий Пикачу. Вот, выдвигаю пару ящиков и смотрю, там есть свич вкл-выкл. Включаю его, огоньки зажглись, панель загорелась и компрессор загудел. Все починилось. Спас клиента от запоя. Неплохо включил человеку холодильник за 800 баксов. Вау! Найти дальше с хорошей улыбкой на лице к следующему клиенту.